Кто не слышит меня, поднимите руку. Да, да. да, да. Э, смотрите, вы заходите в палатку, отдаете флайер нашему кассет менеджеру Не надейтесь, что вы попадете на Славу, Кондратюка или кто там ещё не сидит, э, и поете две песни. То есть выборочно не пойте а, там. По наборю вот это я люблю тюки ТП, потому что в Харькове мы были и в трех палатках эту песню пели одновременно. Э, точно так же э, не пойте, а не лора. вот действительно то, что как Саша сказал, Филипенко, то, что вот максимально может раскрыть все ваши вокальные данные и ну, что-то там еще, он говорил. Вот. И. Кого? Э, смотрите, не забывайте, что X-Factor это не конкурс, мы ищем э, вокалиста или еще чего-то, да? Это все-таки шоу. То есть, тут ну, главное подача, как вы в образ можете входить. Вот очень часто я в контакте спрашивали, а вот как надо петь, а как надо петь, а вот что значит там ходить в образ, артистизм и все такое. Артистизм? Это артистизм. То есть, вот как вы воспринимаете это слово, вот так вот его и должны воплотить в себе. Когда будете петь песню. То есть, не знаете, там в палатке перед лампочкой очень часто были люди, которые зашли в палатку. в глаза газет менеджера, не пуйте руки, там ничего страшного нет. нет ничего страшнее рекламы куриного бульона. Класс. Куриный бульон, куриный бульон наливают дома, нам наливают, когда у нас обед. Я же не покушал. Вкусняшка. Кто на что учился? Сумки берете с собой. Еще раз напоминаю, что группа поддержки э, в Палаточный городок не проходит. Я за торговного утра стою, я уже там... Вот, городок не проходит и ожидает на выходе. На выход ваши кого пришли поддержать проходит в том случае, если не получают ответ нет. И тогда вы берете на человека, значит его ближайший пап, выслушиваете трехчасовую лекцию о том, какие мы тут все мутаки и прочее, пьете с ним пиво и застаиваете, чтобы он научился на Наконец-то петь перестал насиловать уши наших констит-менеджеров. Ну и пришел на следующий год. Так, слушаю вопросы.